Всем привет, дорогие ребята, сегодня я поеду, сегодня мы будем играть в Water Flip Challenge. Будем доступить. Сейчас зайдем, играть. Там некоторые уровни я уже прошел. Было сильно вниз. Вот. Будем начинать прямо. Пойдем. Оба. Это падает. Блин, наверное, это прыгну. О. Так, первый уровень прошли. Второй уровень. О. Рано. Ой, не тут полежал. Сейчас. Ой. Сейчас, просто тут нужно. Вот. Ладно, второй, давайте. О, бегаем. Опа, бегаем. Не долетел. Реклама. Быстрее. Всё. Кто не любит рекламу, ставьте лайки. Так. О, прям. Ой. Хотел двойной прыжок использовать. Что, ребята, бывает у меня. Сейчас я ставлю на паузу быстро. Так, теперь таких лагов не будет. Падаем оба на картину, на эту картину, на часы. Секундочку. Вот так вот. Оба сюда. Оба прыгаем. Летит. Прыгаем. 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 Что-то у меня немножко подвисло. Еще раз. Вау, моя любимая реклама. Оба. Раскрылись. Да. Давай еще раз. Хова, полетел. Хоп, падай. Хова. Прыгай, полетел. Упал. Пау. Прыгай. Полетел. Пау. Прыгай. Полечу. Ура! Давайте следующий. Третий. Ух. Не люблю эту игру, потому что у меня всегда там виснет. Я первый пришел, за мной игроки прибегают, что-то они там плакать начинают, у меня игра зависает, приходится перезагружать. Не идите на это. О. Только башню сломал, не запрыгнул. Ой. Кто профессиональный игрок в Water Flip Challenge? Ставьте, подписывайтесь на канал, точнее. Кто может сделать вот такую пирамидку? Ненавижу рекламу. Так.
Google Play Market. Да вы достали! Я на это не поведусь. Вау! Какая ты быстрее! Бери, наклоняйся на башню. Оба, быстро. Болгария начинает отклоняться. Опа, опа, оба. О! Ага. Как бы мне это пройти? На, попробуй. Опять Google. Ой, вот это. О, вырубили. Да ну, только реклама вырубили, сразу другая. О, господи. Кто играет в эту игру, пишите комментарии. Я играю. У меня там классический режим, сейчас режим на выбывание. Да как? Ой! А! Ой, иди! Сегодня реакцию сниму. Прямо сейчас. Как это видео залью на YouTube. Замедленная съемка типа. Типа это стоит, а все остальные упали, да? Или там бездна. Черт. Не зависло. Сейчас быстро перезайду. Все. Так. Ну, в принципе, на паузу поставлю. Ребята, спасибо включение, которое не возвращается эта игра. Ну, наверное, только давайте заканчивать. Все. Ну, а всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за просмотр. Ставьте лайки. Подписывайтесь на канал. Всем удачи и пока.